Кашель и давление. Страдающие от гипотонии или высокого давления люди иногда замечают, что приступ кашля ведет за собой скачки артериального давления. Чаще это явление наблюдается при гипертонии, как зависит состояние органов дыхания и показания тонометра. Возможно ли исключить кашель из факторов, вызывающих повышение давления? Причины приступов кашля при гипертонии. Гипертония не проявляет себя на начальных этапах. Человек чувствует усталость, головную боль, быстро утомляется и все же списывает это на стресс, авитаминоз или проблемы на работе. На ранних стадиях эти симптомы купируются отдыхом или сном. О том, что причиной такого состояния является гипертония, пациент часто узнает, когда нужна комплексная терапия. Гипертонией страдает половина населения планеты. Виной всему постоянные стрессы, лишний вес, вредные привычки, офисная работа, когда вся активность связана только с перемещением из дома на работу и обратно. Иногда к высокому давлению приводит прием некоторых гормональных или противовоспалительных препаратов, а также задержка жидкости в организме. Так как гипертония возникает вследствие комплекса факторов и влияет на вес организма, при лечении не получается ограничиться одной таблеткой. Некоторые препараты придется принимать на протяжении всей жизни. Причины кашля при давлении. Сама по себе гипертония не вызывает кашель. Она проявляется вследствие определенных факторов. В комплексном лечении высокого давления иногда назначают ингибиторы АПФ, побочным явлением которых является сухость дыхательных путей. Это раздражает поверхностный слой гортани и трахеи, и уже спустя 10 минут после приема препарата возникает сухой приступ кашля. Их продолжительность зависит от дозы и реакции организма на компоненты лекарственного средства. Если у пациента возникает кашель после приема лекарств, необходимо обратиться к врачу для замены препарата. К ингибиторам АПФ относятся лизинаприл, рамиприл, монаприл, энолаприл. Меняют на лозартаны, апровель, атакат и микардис. Во время болезни может воспаляться парасимпатический нерв, что приводит к раздражению некоторых рецепторов. Это вторая причина подкашливаний. Приступы гипертензии вызывают страх, излишнюю нервозность. Из-за этого сужается голосовая щель. Стоит обратить внимание, если при приступе кашель был сухой, значит его причиной стала повышенная нервозность. Гипертония кардинально меняет жизнь, но не нужно забывать, что кашель иногда возникает из-за банальной простуды, аллергии или курения. Кашель при низком давлении. Кашель при гипотонии не такое распространенное явление, но не возникает от лекарств, если ранее на них не было аллергической реакции. Чаще всего свидетельствуют о недолеченном бронхите, воспалении легких. Он возникает у лежачих больных при сердечной недостаточности. И если при этом показания тонометра падают, у больного может развиваться отек легких. Стоит понаблюдать за таким человеком. Если имеют место приступы удушья, редкостное дыхание и слабый пульс, необходимо сразу вызвать врача. Может ли давление повышаться от кашля? Давление от кашля не повышается. Он является следствием неверно подобранных лекарственных средств, несоблюдения предписаний врача, наличия пагубных привычек или повышенного стресса и нервозности. Во время приступа повышенного давления пациент часто испытывает страх смерти, инсульта, что ведет к усилению плохих симптомов. Что же делать с кашлем? Если кашель беспокоит и становится причиной скачков давления, в первую очередь необходимо сообщить об этом лечащему врачу. Если причиной симптомов стал ингибитор АПФ, он поменяет лекарство на более подходящее, как и в большинстве рекомендаций по лечению гипертонии. Первое действие при приступах – не паниковать и не бояться. Чем больше страх, тем выше повышается давление. Если пациент курит, рекомендуется, если не бросить, то хотя бы снизить ежедневную норму сигарет. Уменьшению неприятных симптомов помогают прогулки на свежем воздухе, здоровое питание и соблюдение режима.